Так, Kia Sportage у нас на эндоскопии 2011 год. Первый цилиндр. Лезем. Хон нормальный, все нормально. Ну, рисочки есть такие, с этими жить можно еще. Нежелательно, конечно, но жить можно. Пятна побежалости там. Так, четвертый цилиндр. Лезем в четвертый. Труха тут сыпется от свечки. Пыль. Нагар. Так, четвертый цилиндр. Что у нас здесь? А здесь у нас задир. О, матерый, хороший задир. С переносом металла, алюминия от поршня прямо на этот, на хон. Это все, конец. Вот задир тоже. Вот и все, это конец. Так, второй цилиндр. Нагарчик легкий на поршне. Ну, задира. Так, сейчас тут отстроят вот диоды эти. Ну вот задиры матеры. Так, никак не фокусируется, там диоды эти мешают. Сейчас подберу. Положение нормальное, будет нормально видно, вот. Так, ну это мелочи. Это мелочи. А вот, все. Все, перенос алюминия на гильзу. Все, задиры. Классические, конкретные. Двигатель G4KD 2 литра. Так, третий у нас цилиндр. Вот, тоже задиры. Все, задиры, конкретные задиры. Все, двигатель требует капитального ремонта. Все. Вот задир вообще с переносом алюминия туда на эту, на гильзу. Все. Это конец, все. Все, этот нет, туп. Kia Rio, ой, Kia Sportage. G4KD движок. О, холодный запуск, туп. Барабаны. Все, хана. Туп на холодную. Так, прошло 5 минут, чуть меньше охотит. Но все равно, слушай, слышно, гремит. Все, задиры внутри там. В первом цилиндре небольшие, в четвертый большие, второй, третий уже все, перенос металла идет. И все, труп, капи-калки, трупак. Сейчас уже подогреваем. 11 минут. Спартак. Вот, поднагрелся. Почти не слышно. Кто не понимает, может быть, не услышать будет.